Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Выброс на рыбалку. В этот раз я ловлю уже на другом карьере, третьем. Ловлю на хлеб. Сейчас скоро возьму и сделаю уже манку. В общем, продолжаю ловить. Клюет на хлеб. Только что, не знаю, может маленький карасик или красноперка. Ладно, что поймаю, покажу. Вот, в общем говоря, споймаю такую сейчас красноперку. Сейчас закину ее сразу же на живца. Потому что время уже мало осталось. Ладно, продолжаем ловить. Моя рыбалка. За это время, можете, я споймал еще одну красноперку и уклейку. Уклейку и красноперку я закинул на живца. Да, у меня слетела. Ну, еще я сейчас уже буду собираться домой. Собственно говоря, вот такое вот озеро, то есть карьер. Вот летом, вот на этом месте я таскал, вытащил 2 щучки по килограмму. Самый первый раз, когда сам пришел, начали клевать щуки по 5 килограмм. Ловил их, конечно, на маленького карасика золотистого. Собственно говоря, вот такой вот красноперку я споймал. Сейчас я ее на живца тогда беру, кидаю. В тот день мне сорвалось 5 щук на 4 килограмма. Ладно, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. До следующего выпуска. Ну, может быть, он будет на этой неделе, может, на следующей. Как-никак выходные, время есть поснимать. Конечно, хотелось бы, чтобы вас набралось 5 подписчиков, и хотя бы 10. Рыбалка очень хороший вид развлечения. Взять, отдохнуть, да и получить пользу от свежего воздуха. Ладно, с вами был Рыболов Бреста. До новых встреч.